Итак, почему же сегодня не было видео? Алиса, почему не было видео? Алиса спала весь день. Ой, и вот сейчас пришла, погрызла гири на улице сначала, конечно же, и пришла на диван. Ну, о, что ты? М, Ой, ухо одно в бок. Играться? Или ты еще не хочешь играться? Эй, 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 эй. А, хочешь играть? Ой, какая злая лиса, ты что? Твой диван? Вы представляете? Сразу. Что? За это вредное настроение. Это то, почему лис не надо держать дома. Видите, вредничает. А когда она вредничает, она еще и кусается. Сегодня вредная лиса. Гладить нельзя. Линька начинает потихоньку из себя вычесывать куски шерсти и оставлять их мне как подарок. Причем я ее сегодня утром чесал, у нее передние лапы, из них пух летит. То есть передние лапы расчесываешь, и из них летит пух такой мелкий-мелкий. Вот она, то, что зубами делает, это она не блох своих терроризирует, это она вычесывает как раз этот подшерсток, который у нее есть. Вредная. Почесать нельзя? Хвост? Нет. А на днях ты была совсем такая игривая, да. Солнышко было, наверное. Солнышко так на тебя влияет. Рыжая лиса плюс солнце, добрая лиса. Рыжая лиса без солнца, злая лиса. Оккупантка. Да. Вот посмотрите все. Она не такая уж и добренькая. Если вдруг... Да, да, нельзя к тебе рукой прикасаться вообще. Может, мне из комнаты выйти? Тебе тут кучу фотографий прислали, точнее не фотографий, а рисунков. Я еще их все не раскрыл и не сохранил в одном месте, чтобы распечатать. Но я обязательно это сделаю. Я сейчас жду, пока пришлют как можно больше. Все получаю, на Facebook получаю, на почту получаю. Для тех, кто не понимает, куда отсылать, еще раз, на канале на YouTube есть и почта, можно посмотреть, и Facebook. Так что не спрашивайте, сразу туда присылайте. Очень много детских рисунков, да и взрослых тоже. Эй, вредность. Ой, что такое? Не хочет общаться вообще никак. Мне разрешено сидеть в комнате, но вот на диван садиться уже нельзя. И даже руку на диван класть это уже плохо. Вот, да? Ну, я понял. Ночью уходят спать в свое подполье, вечером приходит, надо погладиться, поесть, и потом сразу в подполье, и не найдешь.
подполье сидит, приходишь, даже уже раньше я ее замечал каким образом. Заходил сверху, ходил по доскам и слышал снизу скрип. Только не скрип досок, а скрип лисы. А сейчас она уже поняла, что так ее вычисляют, и она даже не скрипит. То есть просто заходишь, ходишь, никого нету, закрываешь вольер, а потом утром обнаруживаешь в нем лису, которая сидит и ждет тебя, говорит, давай выпускай гулять. Это зубастый монстр. Может тебя почесать щеткой? Смотри. В прошлом году она прям, когда хотела щеткой почесаться, она реагировала на щетку. Щеткой почесаться. Тебя. М? Почесать? Или ты кусаться будешь? Щеткой. Самое главное, руку мне не оттяпай. О, ты уже, барышня, все, начала. Если в прошлый раз я тебя так чесал, у тебя тут ничего не было. Кто там говорил, хочу скрипучую лису? Вон, посмотрите, сколько с нее лезет. Поэтому она такая вредная. Оп. Тадан. И это только начало. Можно сделать маленькие валенки. Да ладно. Ой-ой-ой-ой. Так нравится или не нравится? Не могу понять. Вот так. Ну, теперь до конца лета ты будешь линять. Ты поэтому грустишь? Кто хотел услышать скрип лисы, надеюсь, вы его дослушались, насладились. Все, всем счастливо.